А ты ходишь в белом пальто, неприкасаемо, как электрический ток. Ты все зачеты сдаешь только на 5, ты учишь допоздна, ты не ходишь гулять. Мама педагог, папа бизнесмен, прикид на миллионы, е-е-е. И все, кто так не смог, завидуют тебе. А если ты со мной, то мне, е-е-е. Все это хорошо, со вкусом белых роз, но я задам один вопрос. А ты целуешься на первом свидании, да или? Да или, да или, да или? Если нет, тогда до свидания. Отвали, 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 отвали. О,